Доброго дня всем. Выехали сегодня на коп. Не хотел снимать. Очень ветрено, аж с ног сносило. Поэтому не доставал телефон. Сейчас немножко распогодилось, ветер утих. Покажу пару находок. Приехали на поселуху или деревню, как это правильно назвать, с товарищем. Вот. Ну, сейчас покажу. Сейчас, которую находочку нашел, и потом те, которые до этого. Ну вот, текущая монетка, которая сейчас выпала у нас. Советы. 5 копеек 32-го года. Я ее уже посмотрел немножко. Сохранчик очень бодрый. Вот. Ну, красавица. Вот. Старый гуртик. А сейчас покажу те находки, которые просто взорвали мне мозг. Сейчас. Первое, которое мне очень понравилось, это 1 копейка 24-го года. Гурт ребристый, если видно. Сохран очень хороший. Помоется, почистится и будет великолепно. Вот. А теперь то, после чего я реально стоял на коленях минут 5. Смотрите, господа. Медаль. Это просто офигеть. Я был в шоке. Вот. Сейчас перевернем. 60 лет. Я не вижу. Должно фокусироваться. Наверное. Вот солдат. Ну, почистится тоже. Хорошая штука. 60 лет советской армии. Вооруженным силам СССР. Вон даже как. Ну, красота. Я просто в шоке. Ладно, не переключаемся. Ищем дальше. Я думаю, еще что-нибудь попадется интересное. Очередная находочка. 5 копеек 45-го года. Сохран практически идеальный. Вообще. Я так чую, здесь деревня вообще не битая. Абсолютно. Будем ходить дальше. Надеюсь, что-нибудь раннее попадется, еще более раннее. Ладно, переключаемся.